Следующая песня посвящается всем музыкантам, которые ушли от нас. Пора дописывать книгу. Так словесно, но галерея сыграл спектакль, отгорел наш оркестр. Теперь самое время. Немного печали, но все потеряло в жизни. Как мы же старались, но не нам судить. Посмотрели на фильм, он красивым оказался. Теперь самое время. Виктор Цой, Егор Летов, Сергей Панаев, Михаил Гончарев и все. Спасибо им, спасибо.